Пишины. Я прошу В отношении тариф Абсолютно не нет, тарифы для нашего города. Вчера состоялась скорее администрации. Сегодня правительство ставит вопрос. 30% потребления газа для нашего города. За три, года, за три года, мы сократили потребление на 14%. Но если это будет к этому еще 30%, тогда в этот пятый сезон нужно будет все объекты социально-культурного назначения города Чернева, вернее, Деснянского района, Отключить огненное исключение. Вы это представляете? Обрадуем. Решение. Сегодня я попросил послушать. Я попросил послушать, если вы говорите правду. Если вы хотите кого-то другого слушать и просто возмущаться, что высокие тарифы, вчера на заседании Москвы государственной организации, речь у вас о сокращении бюджетного финансирования учителям меди. У нас бюджет, хотя мы сократили на 6,2 миллиона, предварительных бюджет, который имеем, нужно еще найти эти сократить 60,8 миллиона рейдов. Речь ставится о том, чтобы 20% надбавки учителям брать 50-процентные бюджетные но этого будет недостаточно. И речь идет о том, что если в рамках этих установленных тарифов нужно будет заплатить за время необходимую субсидию полного объема, это действительно будет сложно вообще рассчитываться с разными меня. Мы должны видеть реальную ситуацию. В это время идет Верховного Совета Украины, где правительство предлагает тоже иностранным словом скажу, а нашим сохранить бюджет. Дорогие мои, мы сейчас планово проводим ремонт. Если город Киев Это пятый сезон в городе начинался в 1 октября для бюджетников, и детских садов. Ситуацию, которую я вам объясню. Я вчера спросил, если мы сократим на 30% подкрепления газа, нам кто-то может гарантировать залежь, что 70% объема этого газа будет. Никто не ответил на этот вопрос. Мы живем в мирном море. В мирном море, хотя сегодня рефрижератор прошел, пошел еще за двумя нашими пацанами, одного джанчеровского, другого джунглера. Послушайте, я не вру, я не буду. И эти орлы с мелочонами, которые никогда в своих руках, у собственного, ни оружия в руках не держали, они сегодня в любит от народ. А это 300-тысячный город, который должен жить. И которые мамки не хотят отправлять на войну. Это правильно. Если мы его жить, то мы ставим вопросы перед перед президентом. Та арифметика, которая чисто в арифметике посчитали финансисты и дали такие тарифы, они могут существовать. На следующий год мы имеем проекты, которые должны соединить газ на поле, хотя бы частично, но город должен быть тепле. А теперь представьте, если мы не будем иметь газа, и все котельные, которые находятся на территории Деснянского района, Октябрьского города, Масанов, реально не смогут работать. Ну что, опять, уже не будем И этим будем гордиться. иметь газ, иметь денежный разрыв. Мы не должны быть в прошлое, как минимум на 20 лет назад. Кто из повесить повесит объявление? Меняют Чернигов на Славянский Донец. Есть такие? Нету таких и не будет таких если вы хотите спросить о войне спросите вот в этом зале есть аванс они вам четко расскажут еще расскажут аванские матки которые не привезли своих потому что они получили руководство здесь эти люди есть я могу сказать Сергею проживает подрядыщие авансы мы никому не позволим Раздеребанит это город и внести войну. И ненависть в этот город. У нас живут 170 тысяч украинцев. А ты 70 тысяч живут ты русских. Ты Но никогда это почва не станет прожой.